Было страшно, особенно когда во двор пролетел град, и я тогда был в хате. Она просто были непонятные ощущения. Это было очень страшно. Психически я был тогда неменяемый. Было очень тяжело собраться мыслями. Вроде как ты в компьютере сидишь, играешь в стрелялку, как-то с колонки это идет. Тоже так кажется, как будто это игра какая-то, но оказывается, что это настоящая война. Ну, было потом страшно, когда она свистит и где-то рядом падает. приехала одна проукраинская журналистка, она, сама где-то с военными подразделами там пообщалась. Это она выбрасывает на Фейсбук. Короче, началась у нас захит начался, а по сценарию им играет там, через 10 минут после начала сценария. Она подбегает, почему захит не, не гимном Украины. Я говорю, я сценарий не пишу, я и не, не веду я. я тут как, ну, особо яко выступали. И она тут в фейсбуке выбросила, что от мэра опасный за сепаратист судят. И зрозуміла, чему вин гимн не включил, вин не включил гимн. Я не включил. Так мне хочется встретиться, действительно девочку сказать. Слышишь, девочка, а ты у Казицына была, а я был. И, и ты меня упрекать в том, что я уже, в принципе, у Казицына, я уже как бы с жизнью попрощался. Ну так получилось, что меня быстро выменяли. Уже сейчас знаю на, на снайперскую винту. настолько разношерстный регион, и в этом регионе надо было... В Западной Украине там есть свои традиции, там их надо было только поддерживать. А у нас надо было формировать культуру с нуля. Никто этим не занимался. Делаю, и дело никто не занимался. Начали закрываться заводы и шахты на Донбассе. Куда поехали работать? В Россию. С Россией они приезжают, они уже совки. Все, они там больше заработали денег, и им кажется, что если они больше там заработали денег, то там жизнь лучше. Но они же деньги заработали в Москве и в Питере. Ну, с 2016 -го года, слава богу, уже ничего не прилетает сюда. Но все равно зона риска, мы, зона соприкосновения. И люди у тех, у которых есть какие-то материальные условия уехать дальше, они уехали дальше. Но радует момент, в Попасну возвращаются люди. Покупают дома, квартиры первомайцы, стахановчане, которые уезжали далеко, сейчас возвращаются в попасную. У нас всего там 15-16 миллионов бюджета. Не такого бюджета, чтобы развивать город. Мы в основном развиваем город за счет написания проектов. И в этом году мы уже более 10 проектов выиграли существенных. Это там более 100 тысяч. Ну и вот уже третий год мы выиграем конкурсы по Державному фонду реального развития. Вот в этом году мы выиграли на 32 миллиона. Это опять будут дороги. У нас сейчас осталось всего два квартала не освещенные в городе, это частный сектор. Я думаю, что это реально за 2-3 года сделать. Мы изучаем общественное мнение, то вопросы уже задают не по восстановлению города, а, например, самый острый вопрос – это строительство бассейна, это создание рекреационных зон отдыха, это парки. Это организация досуга. То есть мы делаем уже для себя вывод, что сознание людей уже им нужно уже качество, не просто э, жизнь, а высокая, высокий уровень качества жизни. Мы сделали э, себе тенденцию в украинизации города, э, ставку на молодежь. Почему? Среднее и старшее поколение это воспитание совковое так будем говорить их очень трудно перевоспитать у них другие традиции у них разная сильная не сильная идеология у них психология своя есть мы сделали ставку на молодежь Вы знаете я переехал сюда из мирного района да, из харьковской области там о боевых действиях только слышали когда я сюда приехала то мне это напоминало вот ну, все запустение да? вот магаз... когда магазины работают ну, там пока до темноты, да, когда вот когда как раз такое время было осеннее, да, там зимнее, что рано темнеет, они там часов до трех, до работали в магазине. То есть здесь людей было очень мало, детей вообще не было. Сейчас, да, вот на протяжении вот этого периода, да, город расцвел, ну, много крещений у нас люди заезжают, да, много, ну, люди не боятся дальше жить, как-то развиваться, что-то ну, для себя планировать дальше. Сейчас попастьянин, да, это такой человек, который ну, активно там да, строит планы на будущее, активно у него есть там время, возможно, для каких-то вот даже духовно да посетить там на праздник прийти там в храм, да, то есть выделить время тогда. Это, с этим было тяжелее. Приезжаешь что-то новое построено, что-то новое открыто, что-то новое сделано, то есть город. И визуально изменяется очень быстро, в лучшую сторону он становится краше. Город развивается город классный для його пятнадцати населення, которое сейчас по факту у нас в разы лучше условия, чем во многих городах других областей з таким же уровнем. Наша молодежь практически вся прошла через попытки заработать. И они уже более, они уже не валят на власть, они уже более самостоятельные, Они уже сами создают свое будущее. Я думаю, что в принципе это правильный подход. Поэтому я думаю, что как раз малый и средний бизнес это и локомотивы местной экономики и местной активности, потому что это те люди, которые сделали себе сами. Вони ризикнули і ризикують кожен день. Вони беруть на себе відповідальність, відповідальність за свою родину, за своє майбутнє, за своїх працівників і займаються своєю справою. Тому ці люди не бояться займатися громадською діяльністю, підтримують такі ініціативи. І більшість активістів, які сьогодні тут від місцевої команди, місцеві учасники це місцеві бізнесмени, активісти і на сьогоднішній день, які очолюють або є членами якихось громадських об'єднань, організацій. когда я приложила хоть какие-то усилия для развития, чтобы хоть что-то в нем изменить, я поняла, что главное такие, наверное, вещи – критикуешь – предлагай. Прежде чем раскритиковать, попробуй что-то сделать, что-то изменить, начать с самой малости. Это я когда показал потенциальным инвесторам наши озера, они просто сказали, здесь можно сделать клондайк. Но, к сожалению, инвестор сюда не пойдет, пока мы будем в Как ты Активы для великого, конечно, туризма тут Лінія розмежування не дає бо великих можливостей, а для локального, місцевого, там, туризму вихідного дня всі підстави для того, щоб попасна стала таким центром, є. І якраз концепція сьогоднішнього фестивалю саме в цьому, щоб показати, що в місті є багато фішок цікавих, де можна проїхатись на велосипеді, пішочком пройтись і подивитись, що тут відбувалось колись, відбувається зараз, і якісь цікаві. Как в центре ОТГ, З с, с увеличенным бюджетом, як мінімум, з новими для развития. Дороги, тротуари дійдуть до інших мест, У нас будуть места отдыха, у нас будуть места для общественних організацій, які будуть центри відкриті. Ну, Ми перемогли війну, перемогли якісь такі панічні настрої. І... Только вперед, только развиток.